Зачем лечить молочные зубы? Они ведь ненадолго. Вырастут постоянно, и вот и начнем лечить. Об этом и о многом другом сегодня мы обсудим, поговорим с моей гостьей, врачом, стоматологом-терапевтом Гульсум Муратовой о здоровье зубов у детей, подростков. Салям алейкум, Гульсум. Алейкум салям. Очень приятно быть вашей гостьей, в вашей студии. Саламс. Расскажи немножко вот вообще, как ты выбрала эту профессию? Начнем с того, что еще в детстве я всегда хотела быть врачом, и всегда своей бабушке обещала, говорила, что я буду врачом. Но каким именно врачом, я еще не знала. А уже когда ближе к 10 классу, когда уже нужно было выбирать профессию, я решила, что стану стоматологом. А как это вообще вот произошло? Вообще я очень люблю помогать людям. Угу. То есть решать какие-то вот их важные вопросы, быть спасателем. И поэтому вот я всегда хотела быть врачом, и еще вот мне было очень интересно вот эти их инструментарии. Потом вот это очень было интересно, в каком плане. У них еще есть разные специализации. То есть там можно было быть ортодонтом, терапевтом, ортопедом, хирургом и так далее. Вот я вот хотела больше всесторонне развиваться, то есть я переживала, что вдруг мне терапия надоест, что я потом буду одним терапевтом. Я больше хотела разносторонней. Вот именно это меня привлекло. Ну, теперь, наверное, поговорим про зубки, про детские зубки начнем, да, про подростковые потом, немного позже. Скажи мне, пожалуйста, когда нужно начинать чистить зубы ребенку? Конечно же, мы всегда рекомендуем вообще ухаживать за зубами с первого появления зуба. Это 6 месяцев. Угу. Ну, то есть вот нужно чистить один зуб? Конечно. Просто есть специальные, например, монопучковые щетки, маленькие щеточки, хотя бы просто даже есть напальчник, специальное обычное приспособление для молочных зубов, и хотя бы немножко очищать. Это, во-первых, ребенка приспосабливает и адаптирует к тому, что это очень важно в жизни, да, как бы с привычку такую, вот, поэтому очень важно вот, с первого появления зуба. А как часто нужно это делать? Ну, конечно же, желательно после каждого приема пищи, но я понимаю, что это нереально, поэтому мы говорим хотя бы 2 раза в день, утром и вечером. Да. Нужно ли показывать ребенка стоматологу? Вот если ты заглядываешь в ротик, вроде видимых проблем нет, к стоматологу идти не нужно. Конечно же нужно. Я вам так скажу, даже дома, в домашних условиях я вот так не могу посмотреть зубы своему ребенку, потому что там не тот цвет, у меня нет инструментов, поэтому очень важно привести ребенка к стоматологу. Во-первых, это его адаптирует, покажет, что если дальше, например, нужно будет лечение, чтобы он уже знал, что это врач-стоматолог, что это у нас кресло, есть такие инструменты и так далее. Очень важно. Ну вот я начала с вопроса про молочные зубки. Нужно ли их лечить? Давай все-таки вернемся к этому вопросу. Да, это самый актуальный вопрос, к сожалению, потому что, но я хочу отметить, что сейчас вот в современном мире я очень радуюсь тому, что мамы, они уже намного, как скажем, относятся ответственно к этому вопросу, потому что они понимают, что нужно. Ну, во-первых, почему нужно? Потому что это тоже зубы такие же практически как взрослые, в каком плане? Они тоже болят, во-первых. Они болят, у нас там тоже есть нервы. А второй вопрос – эстетика, да? Там дети тоже должны быть с красивыми зубами. Да. Вот, ну, как бы не очень хочется, да, чтобы там черные зубы, эстетика и так далее. Второй вопрос – питание. Дети же не смогут все зубы молочные удалить и ждать, когда у нас появятся новые зубы, а все это время они будут как у нас кушать? Питание будет страдать. Ну да. Ну шоколад-то можно съесть. Конечно, можно. А с какого возраста вот проверять нужно зубы, начать проверять?
Ну, конечно же, рекомендуют с первого появления зуба, но я понимаю, что это не самый лучший вариант. Я всегда вот рекомендую хотя бы вот с 1,5 года, вот, когда уже начинается, ну, более-менее все зубы прорезываются, хотя бы там жевательные какие-то, передние зубы. Вот. А с какой периодичностью? Именно детям желательно каждые 3 месяца, потому что, к сожалению, у них очень быстро разрушаются зубы, поэтому вот лучше каждые 3 месяца. Ну, тут у меня сразу вопрос, как подготовить ребенка к первому визиту к стоматологу? Ну да, ну начнем с того, что нужно ребенку постоянно говорить, вот, что есть стоматолог, врач. Потом, сейчас у нас современный мир, заходишь в YouTube-канал, куча мультиков, фиксики, Маша и Медведь, там, и немножко там есть такие нюансы, чтобы ребенок хотя бы знал. Потом нужно обязательно ребенка, например, готовить, да, давай мы посмотрим твои зубки, посчитаем твои зубки, хотя бы готовить к тому, что нужно какое-то время держать рот открытым и вот как бы его готовить к этому, да. Ну и, конечно, есть еще игры специальные, там на Валбересе тоже куча игр продаются, вот давай полечим зубик нашему там герою, вот удалим, посчитаем. И так далее. Сейчас масса разных вариантов. Я считаю, что сейчас это реально сделать, чем было раньше. Ну да, раньше это было... Да, вот, кстати, игра «Бегемотик», там бегемотику лечишь зубы, это у нас тоже даже есть. Какие заболевания зубов могут возникнуть у ребенка? Ну, самое первое, конечно, это у нас кариес. Если мы не будем лечить кариес, это у нас будет уже пульпит, воспаление нерва, а если уже не будем лечить пульпит, у нас будет периодонтит, воспаление переходит в кость. То есть поэтому нужно лечить молочные зубы? Конечно, обязательно. Особенно в детском возрасте очень часто гнойные процессы, потому что у них анатомия зубов немножко отличается от взрослых, у них очень широкие корневые каналы, система кровеносная очень обширная, и поэтому инфекция у нас очень быстро приходит именно в кость. И тем самым у нас начинается флюс, гнойные процессы, и поэтому очень важно детям тоже лечить зубы. Как выбрать зубную пасту и зубную щетку? Ну, во-первых, нужно смотреть на состав. Паста у нас должна обязательно составлять у нас фториды. Это самый важный компонент. А потом у нас должна быть РД, это которая у нас абразивность пасты, должна быть менее 50. И обязательно ксилит. И нужно будет смотреть, чтобы у нас отбеливающие пасты, вот это тоже важный момент, отбеливающие пасты тоже часто нельзя использовать. Их нужно использовать хотя бы в неделю 2 раза, потому что она может вызвать повышенную чувствительность зубов, тем самым как бы вызвать дискомфорт. Ну, про отбеливание мы еще поговорим, у меня тут есть вопросы. Это сейчас тоже. Давай поговорим про щетки. Вот один стоматолог нам рекомендовал щетку жесткую, другие, и вообще вот в магазинах, в масс-маркете я смотрю, что в основном мягкие щетки продаются, и очень трудно найти жесткую. Вот расскажи мне про это. Вот жесткую я не рекомендую. Самое главное, чтобы было много щетинок. Это 6-7-10 тысяч щетинок. И взять мягкую щетку. И еще обязательно важно, чтобы щетинки были на одном уровне. Не было вот этих резиновых дополнений, вот этих компонентов. Потому что резиновые компоненты, они никак не счищают. И обязательно головка маленькая щетки. Именно вот для взрослых там есть, для детей и для подростков. И они очень классно счищают налет, мягкие, поэтому этот жесткий я не рекомендую. Они очень травмируют десну и как бы особо не выполняют свою функцию. Вот. Лучше всего брать мягкую, 6-10 тысяч щетинок. И каждые 3 месяца ее менять. Да, это тоже важно, кстати. Давай поговорим немножко про питание. Вред сладкого, что вообще вредит зубам и что очень полезно. Вот, ты можешь назвать эти продукты?
Ну, конечно же, в первую очередь это сладкое, углеводы. А вот еще один вопрос тоже. Почему, говорят мне, раньше зубы были крепче, а сейчас они у нас такие слабые? Потому что у нас питание совсем другое. Газировки, бургеры, фри, это все это такое питание у наших детей приводит к тому, что у нас образуется кариес. Поэтому кариес, углеводы, газировки, соки, все, что вот там, где есть у нас сахар, глютен, углеводы, это мы все должны, к сожалению, убирать. Либо хотя бы ограничивать. Ограничивать. Да, ограничивать. Это очень важно. Ну и вообще, вот скажи мне, пожалуйста, раньше вот мы грызли морковку. Вот прямо целую морковку мы сгрызали, капусту, да, яблоки грызли. Да. Сейчас детям мы все нарезаем, делаем пюре, делаем соки. То есть вот этого механизма грызть и разжевывать нету. Ну, как это влияет на зубки? На самом деле это очень важный фактор. За счет того, что мы грызем морковку, ту же, либо наше яблоко, у нас начинает расти челюсть. Развитие механической вот этой функции, да, зубы, щели между зубами, это все вот именно на развитие прикуса. Смена зубов тоже, да, у нас вот, молочные на постоянные тоже это зависит от этого. Поэтому очень важно, конечно, ну, если любит ребенок пюреобразным, пусть пюреобразным кушает, но и в такой тоже форме. Добавлять. Да, добавлять все-таки важно. А вот некоторые мамы дают стакан молока перед сном, да, вот это может быть из детства, может быть мама подсказала, бабушка, что это вот влияет на хороший сон. Нужно ли чистить зубы после стакана молока? Ну, в любом случае, я считаю, что нужно. Почему? Потому что в молоке у нас тоже содержится лактоза. Это тот же сахар. Поэтому лучше после молока, либо после еды любой, почистить зубы и уже готовиться ко сну. Интересно. Ну и давай поговорим про черные зубы у детей. Да, вот я очень часто встречаю деток, у которых черные зубы, вот прям передние зубы черные. От чего это? Вот... И нужно ли это серебрить, лечить как-то можно? Да, вот мы говорили про молоко, и тогда я хотела дополнить, потому что грудное молоко, оно очень полезное, но там, к сожалению, есть тоже лактоза. И именно ночью у нас происходят все эти факторы развития кариеса. И поэтому очень многие стоматологи, в том числе и я, именно в ночное время, когда уже прорезываются наши молочные зубы, рекомендуют ночное вскармливание убирать. Потому что у нас очень, не у нас, у детей молочные зубы очень слабые, особенно передние. И говорят, есть бутылочный кариес. Это именно вот из-за грудного вскармливания, первое. Второе, соки, газировки, они просто съедают нашу эмаль. Ну и, конечно, генетика, нехватка витаминов, минералов. Это все приводит к тому, что передние зубы в первую очередь начинают они чернеть. А вот серебрение, это сейчас актуально или это вот раньше серебрили? Это вообще сейчас уже не актуально, и вообще я не люблю этот метод, потому что я не вижу в нем эффективности. Лучше всего вместо этого метода использовать вторирование зубов. Это намного лучше, и его можно использовать как у стоматолога, как и в домашних условиях. Просто нужно будет использовать пасты, муссы, ополаскиватели на основе фторидов, которые укрепляют нашу эмаль. Ну и вот давай, вот раз ты сказала про витамины, минералы, нужно ли детям давать какие-то витамины? Конечно, обязательно. Вот даже с 3 месяцев, как ребеночек рождается, витамин D. Это вот вообще самый важный витамин, который укрепляет нашу эмаль. Потом, конечно же, обязательно в 1,5-2 года ребенку давать комплексный витамин. Лучше всего комплексный, потому что каждый витамин на самом деле участвует в развитии минерализации, восстановлении наших зубов, эмали в первую очередь. Эмаль у нас самая как бы слабая немножко, да? Поэтому тот же цинк, фториды, фосфор,
кальций, все они очень важны для нашего организма, и в том числе и зубов. Ну и давай немножко поговорим, наверное, про подростковые зубы. Как они отличаются от детских зубов, от тех вот молочных. То есть молочные зубы у нас выпали, мы их пролечили, выросли постоянные, и подростковый возраст. Да. К сожалению, вот что у нас это самая большая боль, это подростковые зубы, потому что чаще всего, когда в молочном прикусе еще особо не научили ребенка чистить зубы, ухаживать за ними, да, а уже в подростковом возрасте ребенок еще даже к этому не пришел, зубы просто страдают и разрушаются, и это очень большая проблема, потому что каждый подросток, который приходит ко мне, я просто смотрю с такой болью и начинаю ему все объяснять, рассказывать, что нужно, как нужно. На самом деле это очень большая проблема, потому что зубы еще, например, недопрорежешься, да, в подростковом возрасте, они очень слабые, еще полностью не прорезываются, и плохой уход, питание, еще плюс брекет-система, они просто разрушают эмаль, к сожалению. Ну, да, вот я хотела сказать, что даже если в детском возрасте научить ребенка чистить зубы, в подростковом возрасте же у них очень много дел возникает, да, им некогда вот, утром, вечером чистить зубы, они поздно встают прямо перед выходом, да, вечером тоже не хватает времени на это. Как можно родителю, например, сделать лучше, ну, чтобы меньше портились зубы? Или вот все-таки в уход упирается все? В первую очередь быть примером. Примером для своего ребенка. Это самое лучшее зубы, да? Это самое лучшее воспитание, прививать привычку быть примером для своего ребенка. Ну, я вот, например, расскажу немножко свой опыт. У меня есть подростки, и я им говорю, ну, пугаю их, что будет некрасиво. Это, кстати, очень работает, потому что все-таки для них красота, красивая улыбка, она очень важна. И я вот рассказываю им именно вот, что это будет визуально некрасиво. Вот. И это как-то работает, но потом опять нужно проводить эти лекции. И, кстати, расскажи мне, пожалуйста, вот чистим зубы, мы же все неправильно чистим зубы. Конечно, конечно. Есть специальная техника, методика. И вы этому обучаете, да? Вот? Все подростки, которые приходят, я всегда это им показываю, рассказываю и говорю, в следующий раз перед приемом я обязательно проверю, как ты чистил дома зубы. Ой, кстати, вот эти вот отношения со стоматологом. У меня было, ну, конечно, много стоматологов в моей жизни. И вот одна из них, я очень хорошо помню ее, она начинала, очень такая строгая тетенька, я имею в виду в детстве, в детском возрасте. И она начинала с того, что начинала меня ругать. Почему ты не пришла раньше? Вот это можно было залечить. Вот ты не так чистила, поэтому... Ну и, в общем, какая у тебя вот стратегия в этом таком вот довольно-таки, ну, я бы сказала, очень здесь так зыбко, да? Нужно и понравиться, нужно и подлечить. Ну, я считаю, ругать это не нужно, потому что тем более ребенка. Он ребенок, что он может взять? Это в первую очередь нужно аккуратно поговорить с родителем. И я думаю, любой родитель все равно знает, да, последствия. Ну, напомнить можно, да, но аккуратно. Я считаю, что ругать, тем более при ребенке, что-то там объяснять, говорить, это некрасиво как-то, и это не работает, этот метод не работает. Это не работает. Да. Нужно, наоборот, быть как бы другом, да, для ребенка, найти какой-то подход, чтобы заинтересовать, замотивировать, чтобы в следующий раз было немножко по-другому. Ну и вот мы все-таки говорили про подростков. Вот этот гормональный взрыв у них, да, он, конечно, влияет на все, и в том числе и на зубы. Как периодически, ну, в какой периодичностью им нужно посещать стоматолога? Подросткам тоже, каждые 3 месяца.
потому что, к сожалению, у них тоже эмаль слабая, быстро разрушаются зубы. Каждые 3 месяца просто приходить на чистку профессиональную, да, на консультацию, чтобы посмотреть. Поэтому это тоже очень важный момент. Мгм. И вот давай немножко поговорим про генетику. Вот генетически зубы бывают разных цветов, и вот желтые зубы. Да. Говорят, вот я слышала, что есть такое, что желтые зубы, ну такого желтого цвета, желтоватого, они здоровее, чем Да. белые зубы. И да, есть такое? Есть такое. Это правильно? Это правда? Я вам объясню, почему. У нас эмаль сама по себе очень белая, прозрачная, хрупкая, а дентин, он желтоватый. И у людей, у которых эмаль прозрачная, хрупкая, вот через нее он просвечивается дентин, да, этот желтоватый цвет. И почему говорят, желтоватые зубы, они более прочные, они более минерализованные, они крепче. Может, даже замечали, клыки у нас, они желтоватые. И действительно у нас они крепче. Вот. Это потому что дентин просвечивает через эмаль, и он является прочнее. А нужно ли отбеливать вот эти желтые зубы? Ну, есть, конечно, люди, для которых эстетика очень важна, и они делают эту процедуру, и, в принципе, это можно. Но есть кое-какие противопоказания, да, там, например, повышенная чувствительность зубов, беременность, сколы, пломбы, которые, ну, к сожалению, являются противопоказаниями. Но пломбы-то у всех есть, то есть у всех есть противопоказания? Нет, пломбы я имею в виду именно на передних зубах, да, потому что если сделать отбеливание, потом будет вот этот переход, видно, и, ну, есть другие методы этого как бы исключить, поправить, можно, это все можно сделать. Но сейчас это вообще, мне кажется, столько всего. Даже заходишь и смотришь всю эту косметику для зубов, то есть не только для там, нанесения макияжа, для зубов тоже куча всего, и бальзамы, и ополаскиватели. Скажи, пожалуйста, вот здесь почистили зубы, бальзамы, ополаскиватели, как вот здесь двигаться? Ну, это тоже как дополнительный уход для зубов, и он не является вредным, он, наоборот, будет полезным. Чем больше мы будем использовать как бы уход, тем лучше будут наши зубы, крепче, бактерии все будут вымываться, которые спровоцируют наш кариес. И, конечно же, это все важно. За все помогает, да? Да. Не знаю, как жили наши родители, как они выжили. Ну, раньше были совсем другие продукты. Совсем. Сейчас даже хлеб другой, молоко другое. Мы не знаем, как они вообще готовятся, из чего, поэтому это очень важный фактор. Да, я соглашусь, что раньше было по-другому. Ну да, и вот еще тут такой вопрос. У тебя в Инстаграме написано, что ты лечишь бинокулярами. Да. Расскажи, пожалуйста, вот, ну, я видела, что у тебя там фотография, видео есть с такими штуками на глазах. Что это такое вообще? Это оптика. Это увеличение. Она увеличивает в 4 раза, 4-5 раз. То есть, ну вот как мы лечим в микроскопе, грубо говоря, это то же самое. И второе, там есть у нас еще свет. Вот. Я вам признаюсь честно, сначала мне было очень тяжело к ним привыкнуть, это было где-то месяц адаптации, но сейчас я просто не представляю свою жизнь без них. Вот. То есть вы лучше видите зубы? Это намного лучше. Вот я иногда, бывает, у меня зрение устает, потому что в них зрение устает. Ну, в любом, даже без них тоже устает. И иногда бывает, у меня зрение устает, и я думаю, ладно, сейчас я там удаление проведу без них. И вы понимаете, я не могу. Я уже без них не могу. Я иногда думаю, как можно там что-то увидеть? Там уже ничего не видно. Поэтому в них намного качественнее лечение проходит, комфортнее, удобнее. Вот, конечно, это очень классное вложение было в мою профессию. Ну и еще у тебя там современный подход к любому лечению зубов. Да. Расскажи, пожалуйста, немножко про это. Ну, во-первых, с детьми, да. Я смотрю по ребенку. Если ребенок не готов к лечению,
Я уже с двери, когда он заходит, я уже вижу. Но не всегда, иногда у меня интуиция подводит. И я, значит, смотрю, если он не готов, я либо не берусь, либо направляю там на седацию, наркоз. Но сразу же я не отказываю, мы в первую очередь пробуем адаптировать ребенка, познакомить. У меня есть там специальная игрушка, щетка, зубы. Мы вместе с ним начинаем там чистить, лечить зубы. Я ему прям показываю каждую манипуляцию, потому что на самом деле для ребенка это страшно. Взрослому тяжело это все как бы принять, да, эту всю ситуацию. Да. А тут ребенок тут что-то лезет, что-то делает, ну, как бы ему некомфортно. Ему надо объяснить, показать, рассказать. И обязательно же его смотивировать, обрадовать подарочком за его смелость. А взрослым подарки есть? Да. А взрослым подарок — это его красивая улыбка, эстетика, здоровье его зубов. Ну, это больше такое, наверное. Это реально очень сейчас нужно. Даже вот я всегда объясняю детям, что очень важно, как ты выглядишь. Да, и зубы, кстати, это тоже часть нашего образа на самом деле. Если ты не можешь открыть рот, если ты не можешь красиво, открыто улыбнуться, ну, в общем, я им все это рассказываю, и зубы мы идем к зубному врачу. Да, зубы новые не вырастут, к сожалению. Кстати, вот ты упомянула седативный метод лечения, метод под наркозом, и расскажу один интересный момент. Я готовилась к нашей с тобой встрече и набрала в нашем старом добром Ютубе «лечение зубов». Вот эти два слова, и первые видео, первые 5 даже видео, это выдало как лечение под наркозом. Да. Что это за метод вообще с детьми? Как это, ну, вообще очень... Вот, расскажу вам про 2 метода. Есть седация, это закись азота. Это под маской ребенок начинает расслабляться немножко, и он в сознании находится, и в таком методе тоже проводится лечение. Но это для особых детей, которые еще хоть как-то поддаются лечению. То есть они могут сесть самостоятельно в кресло, открывать рот и там проводить лечение. Для них это немножко как бы подходит, но не для всех. И второй метод — это наркоз. Это когда уже ребенок полностью засыпает. Это проводится как? Ребенок одевает маску, он засыпает, а потом уже внутривенно начинает вводить препарат севаран. И уже, когда он полностью засыпает, проводит лечение в наркозе. На самом деле, я считаю, это очень классный метод, потому что сейчас он как бы дает момент, что можно пролечить зубы, да. Вот как бы я не понимаю, как можно лечить ребенку в удержании зуба. Это просто же на всю жизнь психологическая травма. И, во-первых, для ребенка, для родителя и для врача самого то же самое. Я считаю, это очень классный метод, современный, когда нет возможности по-другому вылечить зуб, то даже своему бы ребенку я бы пошла бы на этот метод. Тем более, когда обширные кариесы, множество зубов у нас кариесом или пульпитом. Бывали такие случаи, когда даже один зуб, когда воспалялся нерв, один зуб лечили под наркозом, потому что не было другого варианта. Ребенок... задние зубы, да, например? Да, задние зубы, да, которые у нас, они служат до 10-12 лет. Их прям очень важно сохранить. Ну, это очень сложно, я вот по себе знаю, когда лечили задние зубы, это, ну, во-первых, ты приходишь к стоматологу и лечишь только один зуб, даже 2 не лечат, потому что это очень тяжело и долго. И один зуб, это, по-моему, даже до 2 часов доходило, да? Да, ну это когда уже канальное лечение зубов, эндодонтия, да, вот оно бывает до 2 часов. Там очень такая маленькая, тонкая работа. Вот ты со мной вот какое-то время говоришь, да, о своей профессии, ну, это твой профиль, да, это твоя профессия, и ты с таким интересом об этом говоришь, тебе не надоедает? Очень... Нет. У нас всегда такие разные случаи бывают. Вот просто я иногда сама удивляюсь и вот рассказываю с таким удивлением, мотивацией. Вот представляете, у меня такой был случай, мне очень это интересно. Бывало такое, что
тяжело было, сложно было. И даже думала, а ту ли я профессию выбрала, а может не надо было мне столько всего делать. А сейчас я очень довольна, что я выбрала именно эту профессию. Я получаю большое удовольствие. Это очень важно, на самом деле, в любой работе, да? Получать удовольствие. Да, получать удовольствие. И, кстати, я вот всегда в выборе доктора всегда руководствуюсь именно этим. Если я вижу, что человек с удовольствием выполняет свою работу, скрупулезность, кстати, очень важно вот именно в стоматологии, то, что если человек, ну, такой педант, знаешь, педантично все доделывает до конца всю свою работу, и вот это вот любовь к профессии. Да. Да? Это очень важно, да, в любой профессии, это вот любовь, это очень важно. А как дома вообще воспринимают вот муж, дети, вот то, что мама рассказывает про зубы? Ну, на самом деле, на работе я не устаю, я слушаю всегда про зубы, но когда я прихожу домой, я хочу немножко отдохнуть от зубов. Или даже куда ты идешь на какое-то мероприятие и начинают говорить уже про зубы. Консультироваться бесплатно. Все это на приеме. А тебе не говорят, вот здесь вот мне что-то пожелтело? И такое же бывает, ты там посмотри, мне еще что-то. Я говорю, я так ничего, говорю, не увижу. Поэтому приходите ко мне, говорю, на прием, там все без проблем. Решим ваш вопрос. У тебя 2 детей, старший 6, да? Да. И сын, да? Да, дочь и сын. Как ты все это успеваешь? Как это вообще у тебя вот получается? И работа, совмещать работу, дом, детей, это очень сложно? Да, ну скажу, что вначале мне было очень сложно все это сделать, потому что моя же семья, она привыкла, что я всегда дома, дома тепло, все приготовлено, убрано и так далее. А тут я, значит, выхожу на работу, и все это заново нужно сформировать, вот это все, да, адаптировать. И сейчас, в принципе, я очень благодарна своему мужу, своим родителям, которые иногда мне помогают, не иногда, а всегда. Вот. Я считаю, что это совместная работа, не только меня, а всей моей семьи. Да, это очень важно, чтобы тебя поддерживал близкий твой человек и, конечно, родители. Куда же мы без них? Да. Мне тоже многие пациенты, уже мамочки приходят и говорят, а у тебя что, дети не болеют в садике? А как ты так можешь работать? Я говорю, ну, у меня есть бабушка с дедушкой. У меня есть мой муж, говорю, где может заменить, помочь, поддержать, да, что немаловажно. А еще есть волшебная палочка, да? Да. Да, да. Ну и скажи мне, пожалуйста, еще гордятся ли твои родители вот тем, что у них такая вот дочь? Да. Ну, я думаю, любой родитель будет гордиться своим ребенком. Будь какой бы он профессии был бы, в любом ребенке он видит эту гордость, любовь, да. Поэтому, конечно же, я чувствую эту гордость, чувствую эту поддержку, да, от родителей. И в первую очередь я всегда говорю, я очень благодарна своим родителям, что они мне дали такую возможность отучиться и выбрать свою профессию, которую хочу я. И они меня всегда поддерживали. Вот этому я очень благодарна и всегда это говорю. Саул, я очень рада, что ты пришла ко мне, что мы с тобой поговорили. Я думаю, что на некоторые вопросы мы ответили. И, конечно, нельзя вот так вот посмотрев видео в Ютубе, вылечить зубы ребенку или что-то там. Конечно, нужно обращаться к специалистам, к стоматологам. И вам большое сахо. Было очень приятно в вашей компании провести время. Чок сахо.